Кто крышует Молстрой в Москве? Это рубрика «Хроника». То ли он решил отпраздновать снятие уголовного преследования за уклонение от армии в Беларуси, то ли соскучился по своей девушке, нет, вот по этой, то ли порофлить над бустером захотел. В общем, за пару недель в России он купил 5 тачек на сумму 180 лямов. Устроил салют из баблишка в столичном клубе. Потом и счета всем закрыл, если что. Подарил подписчику 30 тысяч долларов. Ему просто был облом выходить из тачки с ним пофоткаться. Забронил все рестораны в Москве и не пришел никуда. И ворвался к бустеру в компьютерный клуб со словами, что хочет его купить. Ах да, еще своей девчуле, которая просто очень хороший человек, подарил тачку. Мизулина недовольна происходящим и задается вопросом, кто же крышует трэш-блогера. Реально интересно. А ты бы хотел его встретить лично? В профиле еще больше новостей, так что подпишись.